я тебе принесу кепку. А то это, как, ну короче, загоришь сильно. Нормально. Сейчас я принесу. Да не надо, ты давай гребешок покажи. Показать, показать. показать. Я вообще бледный. Еще не загорал в этом году. Эх, не уронить бы камеру. Просто вот так вот. У тебя жена котлеты делает? Делает. Серьезно? Да. <связывая> вот это интересно. Ну ладно. Самое простое. Вставляем ножик и режем А ты мышцу посередине перерезаешь или близко к одной стенке? А я посередине режу. Чтобы их два получилось, да? А, да. Вот с этой стороны вам вообще просто вот так вот берешь ее, вот заманчик, раз она вся исчищается. Это будем считать хлам. А что ты не в море кидаешь? Пускай вот рыбы и едят. Сейчас, сейчас скажу. А теперь это хлоп, это наше. Ага. Uh -huh. Это потом выбрать. Если примерно то же самое. Вот а это. Это вот Просто вообще вот, вот из этой вот манки обалденно вкусный котлетка. Вот. эту гадость все выкидываем. Это то, что она... Это тоже, ты, понял, да? Ты съел, нет? Икра, да. Икра и молоки, да? Не. Ну, да, но оно, оно у них, по-моему, одно и то же. А по-моему, различается. Красная <ruptus> это икра, а белая это молоки. Мне так кажется. Ладно, давай, я продолжу, короче. Сейчас, ну на, вот тебе ножик, вот мне ножик. А, мы <сасыпь> одновременно? Конечно. Да, давай. Да. Сейчас попробуем камеру поставить.